Қайырлы күн, құрметті тікелей эфир қатысушылары. Шығыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті тікелей эфирде. Эфирдің бүгінгі тақырыбы бөлшек салықтың арнаулы салық режимі, жиі қойылатын сұрақтар. Спикер түсіндіру жұмысы және байланыс орталығы басқармасының басшысы Собралимова Гульмира Камильевна. Добрый день, уважаемые участники прямого эфира. Департамент государственных доходов по Восточно-Казахстанской области проводит очередной эфир. Тема сегодняшнего эфира – это специальный налоговый режим розничного налога, часто задаваемые вопросы. Спикер сегодня руководитель управления разъяснительной работы и контакт-центра Собралимова Гульмира Камильевна. В отношении специального налогового режима розничного налога мы проводим на протяжении последних, получается, 3 лет большую разъяснительную работу. Мне хотелось бы напомнить основные моменты, которые регулируют порядок налогообложения при применении данного режима. Значит, что касается условий применения режима розничного налога, то он немного отличается от режимов для субъектов малого бизнеса. То есть 3 условия – это, значит, численность, среднесписочная численность работников за налоговый период не должна превышать 200 человек. То есть этот режим могут применять как юридические лица, так и индивидуальные предприниматели. Второй режим, он касается размера предельного дохода, и этот предельный доход, получается, за календарный год не должен превышать 600 тысяч месячных расчетных показателей. То есть на 2025 год эта сумма составляет 2 миллиарда 359 миллионов 200 тысяч тенге. Сумма, в общем, большая, очень большая. И третье условие – это, значит, один или несколько видов деятельности, то есть все виды деятельности должны входить в установленный правительством Республики Казахстан перечень. Перечень видов деятельности он у нас, значит, утвержден и состоит из 364 видов деятельности. Значит, постановление правительства номер 393 от 22 мая 2023 года. То есть сначала где-то было около 190 видов деятельности, потом виды деятельности были расширены. Что касается и других ограничений, сразу мне хотелось бы довести, что были немножечко поправки с 12 февраля 2024 года. Это в том плане, что есть ограничения для тех юридических лиц, у которых учредитель или участник, значит, являются одновременно учредителем или участником другого юридического лица, который применяет любой специальный налоговый режим. То есть эти юридические лица не вправе применять СНР розничного налога. То есть нужно обратить внимание, что любой режим, специальный налоговый режим не вправе применять, получается. И, значит, хотелось бы сразу напомнить, что режим розничного налога он не относится к специальным налоговым режимам для субъектов малого бизнеса. Поэтому те условия, которые предусмотрены статьей 683 Налогового кодекса, да, то они не распространяются на данный режим. Потому что очень много часто задавали вопросы, если объекты налогоплательщика имеются в разных населенных пунктах. Да, он имеет право применять такой режим. Что касается, значит, ставок, то есть тоже здесь этот режим он предусматривает конкретный порядок исчисления корпоративного или индивидуального подоходного налога. Значит, за исключением источника выплаты, то есть доходов, да, платится КПН или ИПН, то есть юрлицо или предприниматель. И вот тут вот сразу хотелось бы говориться о ставках. Ставки, значит, у нас варьируются, это разные ставки. 4% ставка, значит, по доходам, полученным, значит, за налоговый период, как в Республике Казахстан, так и за пределами. Налоговый период у нас квартал для розничного налога, календарный квартал. И, значит, следующая ставка 8%. 8% она, значит, применяется
по доходам, полученным от реализации товаров, выполнения работ, услуг налогоплательщикам, которые применяют нормы пункта 3.2 статьи 242 Налогового кодекса по отнесению сумм расходов на вычеты. Ну, то есть это те лица, которые работают в общеустановленном порядке, либо на основе специального режима с использованием фиксированного вычета. То есть здесь необходимо документальное подтверждение вычетов. То есть им требуется подтверждение вычетов, соответственно, они обращаются к продавцу с требованием выписать либо счет-фактуру, либо чек контрольно-кассовой машины. То есть это все оговаривается еще и в пункте 3.2 статьи 242 Налогового кодекса. То есть это дополнение было введено уже еще в 2023 году, с 21 мая. И одновременно были поправки введены также в статью 412 Налогового кодекса по обязательствам выписки СФ электронный счет фактуры, что налогоплательщик, применяющий режим розничного налога, также обязан выписать СФ по требованию покупателя. Вот. Значит, и в отношении снижения ставок у нас тоже нормы Налогового кодекса, они предусматривают снижение ставки именно 4%. Не 8%, а 4%. Она может быть снижена на 50% по решению маслихата в зависимости от вида деятельности. И в 2024 году там действовала норма, которая предусматривала вынесение такого решения на 2024 год. И у нас по области также некоторые районы, некоторые маслихаты снизили ставку, в частности по городу Усть-Ногорск, до 2%. А теперь, норма по понижению размера ставки, она уже действует в другой редакции. Теперь решение такого маслихата может быть принято не позднее 1 декабря года, предшествующего году введению, будет действовать со следующего года. Вот. Ну а пока то решение маслихата, потому что тоже очень спрашивают, часто задаваем вопросы, будет ли оно действовать, допустим, решение маслихата по снижению ставки прошлогодней на текущий год. Если в самом нормативно-правовом акте не сказано о срока действия нормативно-правового акта, то такой акт действует и на текущий год по действию сниженной ставки. Налогоплательщик должен вести раздельный налоговый учет по доходам, которые облагаются по разным ставкам. И обратите внимание, что касается объекта налогообложения. Здесь тоже были введены уточняющие поправки с 12 февраля 2024 года, с прошлого года. До этой даты действовала норма, которая говорила, что объектом является доход, полученный как в Казахстане, так и за пределами, который определялся в общеустановленном порядке. Да, там отсылка была на раздел 7. А теперь идет отсылка на порядок, аналогичный порядку определения доходов, установленному статьей 681 Налогового кодекса. То есть это для тех, кто применяет спецналогорежимы для субъектов малого бизнеса. Патент, упрощенная декларация, режим с использованием мобильного приложения. Ну и что хотелось бы отметить, очень важно, здесь в данном режиме все вычеты не применяются, вычет применяется только по доходам работников. То есть этот объект налогообложения, доход может быть уменьшен на фонд оплаты труда, на доходы работников. Налоговым периодом, как я сказала, уже квартал является. Декларация у нас по форме 913 представляется ежеквартально, не позднее 15 числа 2 месяца следующего за отчетным, следующего за кварталом. И уплата, получается, налога в бюджет производится не позднее 25 числа 2 месяца следующего за отчетным кварталом. Ну, кроме того, 913 она чисто получается у нас по КПН или ИПН с доходов, а по остальным, получается, по налогам у источника, по соцплатежам за работников, представляется форма 200. 200-я форма, она представляется также ежеквартально, не позднее 15 числа 2 месяца следующего за отчетным. И ежемесячно также производится уплата ИПН и социальных платежей с доходов работников.
Что касается преимуществ, мне хотелось бы сразу отметить, что когда мы вначале проводили большую разъяснительную работу, очень много было вопросов, и налогоплательщики были заинтересованы тем, что на данном режиме можно выставать на учет ПНДС до предела установленного 600 тысяч МРП. Но в текущем году до 2 миллиардов 359 миллионов получается. То есть можно не быть плательщиком НДС, но в принципе по желанию, то есть налогоплательщик может одновременно и работать на данном режиме, применять, и быть плательщиком НДС. Но при переходе с другого режима на розничный налог он, значит, вправе сняться с учета по НДС, статья 85 налогового кодекса. И в минимум оборота, получается, для целей постановки на учет по НДС не включаются обороты, значит, при применении розничного налога. И кроме того, также налогоплательщики, применяющие режим розничного налога, не являются плательщиками социального налога. То есть вот такие вот преимущества. И кроме того, сам объект дохода уменьшается на расходы по оплате труда. Ну, что касается часто задаваемых вопросов, мне хотелось бы сразу тоже перейти к этому формату, потому что до сих пор у нас поступают часто вопросы, и я озвучу некоторые из них, к примеру, по применению ставки. Опять же, в том плане, в том, что я говорила, что на данном режиме можно работать в разных населенных пунктах, в отличие от режима, например, на основе упрощенной декларации. И вот тут вот получается, тоже такие часто вопросы задают, если я имею объекты торговой точки, например, в городе Усть-Нагорск, в городе Павлодар, например, Тарас, Астана, Алматы, и как мне действовать? В Усть-Нагорске ставка сниженная 2%, то могу ли я эту ставку применять, значит, там же, и как вообще, куда сдавать налоговую отчетность, если у меня разные торговые точки в разных населенных пунктах, то здесь, конечно, декларация она представляется 913 форма по месту нахождения, то есть если налогоплательщик стоит на учете в УГД по городу Усть-Нагорск, соответственно, представляется с указанием кода 1816. И уплата также производится сюда же, то есть по месту нахождения. Но в декларации, когда мы заполняем форму, мы указываем отдельно, там специальные есть строки, специальные графы, где указывается даже УГД, местонахождение торговой точки, и, соответственно, значит, по правилам заполнения декларации нужно будет указывать различные ставки, то есть по городу Усть-Нагорску будет, допустим, 2% сниженная ставка, по городу, например, Тарас может быть не сниженная ставка, 4%, ну и, соответственно, Павлодар и другие там города, то есть применяем ту ставку, значит, которая действует решением маслихата именно того населенного пункта, где находится торговая точка. Ставки могут быть причем разные, ставка может быть 4%, 2%, 8%. Так, значит, что касается, еще раз мне хотелось бы напомнить, что значит, ставки разные, причем 8% ставка она применяется именно тогда, когда покупатель требует выписку СФ, либо чека ККМ с указанием ИНБИН покупателя. То есть это вот тоже обратите внимание, в рамках статьи 242 пункта 3.2. И продавец, налогоплательщик, даже если он не плательщик НДС, он обязан выписать СФ по требованию покупателя. И вот тоже один из часто задаваемых вопросов, если, допустим, налогоплательщик работает в рамках госзакупа с госучреждениями, с, значит, объектами социальной сферы, с субъектами. И вопрос, какая же будет ставка у него здесь применена. Ну, допустим, первое – это государственное учреждение. Еще раз напоминаю, что, значит, ставка 4% – это вот обычная ставка, 8%, значит, она применяется по тем доходам, которые получены от реализации товаров, выполнения работ, услуг налогоплательщикам, которые, значит, применяют нормы пункта 3.2 статьи 242, которым требуется документальное подтверждение расходов, то есть вычетов при исчислении там, КПН или ИПН, и с
с выпиской СФЛ или чека ККМ. И, соответственно, значит, у нас государственные учреждения, поскольку не являются плательщиками корпоративного подоходного налога, соответственно, они не относят на вычеты, то есть не составляют форму 100, допустим, да, и здесь, соответственно, ставка при, значит, оказании услуг, реализации товаров, она будет составлять 4%, ну или сниженная ставка по решению маслихата. А если же это организация социальной сферы, да, то есть социальная сфера у нас предусмотрена статьей 290 Налогового кодекса, там есть определенные льготы, значит, по КПН, где они уменьшают исчисленный КПН на 100%. Это, к примеру, значит, те организации, которые осуществляют деятельность в медицинской сфере, да, на основании лицензии, там, и, значит, где СГД составляет не менее 90%. Да? Соответственно, здесь, получается, есть льгота, но нет освобождения, да, от представления декларации. Они также заполняют декларацию 100, заполняют также совокупный годовой доход, вычеты заполняют, определяют налогооблагаемый доход, но льготируются путем уменьшения КПН на 100%. Соответственно, при взаиморасчетах с такими, значит, организациями, работающими в соцсфере, необходимо применять при, значит, выписке, с выпиской СФ необходимо применять ставку 8%. Да? Значит, следующий вопрос тоже часто задают вопросы, нужно ли вести бухгалтерский учет тем налогоплательщикам, которые применяют режим розничного налога. Ну, еще раз напоминаю, что данный режим розничного налога, он не относится, значит, к режиму для субъектов малого бизнеса. Это патент, упрощенная декларация, весовой бизнес, то есть использование мобильного приложения. Соответственно, нормы закона о бухгалтерском учете и финансовой отчетности, они регламентируют, что те предприниматели, которые применяют, получается, СНР для субъектов малого бизнеса, не являются, получается, плательщиками НДС, но не состоят на учете по НДС, не являются субъектами естественных монополий, они при одновременном соответствии данным условиям могут не осуществлять, получается, ведение бухгалтерского учета. Поскольку здесь, получается, нарушено одно из условий, то есть режим не относится к режиму для субъектов малого бизнеса, соответственно, такие налогоплательщики обязаны вести бухгалтерский учет. Значит, следующие вопросы, значит, мне хотелось бы тоже озвучить. Это какая ставка может быть применена при электронной торговле через интернет-магазин, допустим, через Каспий КЗ, через торговые интернет-площадки, ну, к примеру, Чокофот, да, вот тоже к нам обращались. Чокофот — это вот когда у нас доставка, реализация обедов, да, продуктов, готовых продуктов питания. Все это, получается, идет через интернет-площадку. Здесь хочу заострить внимание, что нужно будет, значит, четко определиться, кто является на той стороне покупателем. Если покупателем является физическое лицо, не требующее документальное подтверждение сумм вычетов по ИП на расходы, а именно вот СФ или чек ККМ с указанием им покупателя, то ставка может быть применена в размере 4% или сниженная ставка, допустим. Да? А если на той стороне покупателем является юридическое лицо или предприниматели, которые, значит, потребовали выписку СФ, либо чек ККМ с указанием, получается, ВИН покупателя, то, соответственно, здесь в данном случае ставка будет применяться в размере 8%. Так, в отношении, значит, следующего вопроса. Какие доходы отражаются в 913 форме? Ну, к примеру, когда идет получение доходов в виде вознаграждений по депозитам, реализация основных средств. Я уже обращала ваше внимание, уважаемые слушатели эфира, о том, что были поправки, и теперь у нас объектом является, значит, доход, который получен как в Казахстане, так и за рубежом, и определенный в порядке по статье 681. То есть такой же, как и определяется доход для упрощенки, для патента, для
мобильном приложении «Свой бизнес». И там пунктом 2 оговаривается, что эта норма с 13 февраля 2024 года действует. Там оговаривается, что пунктом 2 доход состоит из следующих видов доходов. Это доход от реализации товаров, выполнения работ, оказания услуг, в том числе роялти, доход от сдачи в аренду, доход от списания обязательств, доход от уступки. Ну, в общем, тут 10 видов пунктов. И, соответственно, тут же дальше оговаривается, что если полученные доходы не указаны в пункте 2, то есть это статьи 681, то налогоплательщик исчисляет, представляет налоговую отчетность в общеустановленном порядке. Вот, и поэтому тогда, если получен доход, который не указан в пункте 2 статьи 681 Налогового кодекса, то здесь необходимо исчислять КПН или ИПН в общеустановленном порядке налогообложения с представлением 100-й формы налоговой отчетности или же 220-й. А если доход определен пунктом 2, то есть все включено в перечень, то тогда все указывается в декларации формы 913. Ну, со ставкой соответствующей. Там, допустим, 4, 2 или 8%. А там в общеустановленном порядке, то есть для юридических лиц КПН 20%, для индивидуальных предпринимателей 10%. И вопрос уточняющий тоже в данном случае по определению дохода. Да? Если, например, ИП применяет СНР, предприниматель применяет СНР розничного налога, реализует недвижимое имущество, к примеру, гостиницу, как отражать? Здесь хотелось бы сразу озвучить, что у нас в Налоговом кодексе четко обозначены нормы, что налоговый учет у нас основывается на основе бухгалтерского учета, и все зависит от отражения данного недвижимого имущества в бухгалтерском учете. Оно может быть отражено недвижимое как товар, как основное средство или фиксированный актив. Поэтому нужно будет здесь определять, если данное недвижимое имущество в соответствии с бухгалтерским учетом в бухучете отражен как товар учтен, то он подлежит, получается, налогообложению с применением ставки либо 4, либо 8%. Да? И заполнением отчетности формы 913. Если же это имущество недвижимое как основное средство учтено в бухгалтерском учете, то есть как фиксированный актив, то, соответственно, здесь нужно будет уже исчислять в общеустановленном порядке. И рассматривать здесь необходимо будет как доход от выбытия фиксированных активов по статье 226 Налогового кодекса. Ну, если это получается фиксированный актив, и в случае возникновения превышения стоимостного баланса, то по 234 статье Налогового кодекса, то, соответственно, представляется предпринимателем 220 форма, и ИПН исчисляется по ставке 10%. Такое превышение, конечно, включается в доход. В принципе, у меня на этом все. Если у вас есть вопросы, то предлагаю задать. Если нет, оставить комментарии под данным эфиром. Мы, в принципе, еженедельно проводим эфиры на актуальные темы налогового законодательства, поэтому, уважаемые подписчики, уважаемые слушатели, можно будет отслеживать анонсы, которые мы выкладываем предварительно по эфирам, выкладываем также различные новостные публикации, пресс-релизы по изменениям налогового законодательства. Управление разъяснительной работы и контакт-центром мы также отвечаем на звонки в контакт-центр, предоставляем разъяснение. Контакт-центр нужно будет набрать 1414 добавочный 3 и получить консультацию. Можно также позвонить по телефону 70 04 59 24 43 30. Уважаемые подписчики, уважаемые слушатели эфира,
Еще раз напоминаю, что задать вопрос можно будет путем, данная запись будет сохранена, и под эфиром, как в комментарии, можно будет оставить свой вопрос. Вопрос можно будет задать также по телефону. Значит, контакт-центр 1414, добавочный 3, 70 04 59 24 43 30. Следите за нашими анонсами, за публикациями. Мы готовы всегда представить разъяснение. Если нет вопросов, то всем спасибо за участие. Құрметті тікелей эфир қатысушылар, егер сұрақтарыңыз болса, осы тікелей эфирде сұрақтарды қоюға болады. Запись тікелей жазба сақталады, сондықтан сұрақтарды дәл эфирдің астында комментарийде қоюға болады. Бар сұрақтар контакт байланыс орталығына звондауға болады. Байланыс орталығының номері 1414 қосымша 3 немесе 714-59 түсіндіру жұмыс және байланыс орталығының басқармасына қоюға болады, звондауға болады. Егер сұрақтарыңыз жоқ болса, үлкен рахмет, назарларыңызға сау болыңыздар.